относительно недавно тут была делегация из Министерства обороны, они говорили про памятник Баратыни, который будет финансирован со стороны Министерства обороны, со стороны Чехии. Я бы хотел попросить, если бы вы могли оказать поддержку этому процессу я не полностью там разбираюсь в этом деле, но слышал, что там тоже есть вопрос о финансировании некоторых работ, которые с этим связаны с честной стороны, финансирование самого памятника уже 100% уже выделены деньги, так что в этом отношении у вас очень попросили, если бы такая э, возможность э, была э, поддержать в сотрудничестве э, там с сельскими властями Баратыни э, вот этот, э, вот этот э, процесс. Э, это для нас э, очень э, символично, чтобы э, показать э, тоже, что мы в Чехии э, ценим того, что ну, тут было э, э, сделано нашими соотечественниками, э, нашими э, людьми э, в прошлом. Э, мы хотим заботиться о, о, о кладбищах, центарях, где э, э, наши, э, наши бывшие сотрудники э, похоронены. Так що, хочу за цю Все, що від нас залежить, ми свої кроки зробимо для того, щоб дійсно сьогодні в нас був символ українсько чеської дружби і для того, щоб пройти цей шлях, щоб втілено в життя було будівництво цього пару.